К нашей кошке пришел кот. Первое знакомство. Друзья, представляете? Оба в шоке. Но что и самое интересное, Марфа не убегает. Хотя первые 2 раза он приходил, она убегала от него. Вот такой пришел к нам бобтейл, курильский или японский бобтейл, бесхвостый, вернее с коротким хвостиком. Очень интересный котик. Находится в гостях всего лишь 20 минут. Вот такой как акула ходит кругами. Снимает все запахи невесты. На нас, людей, никакого внимания не обращает этот кот. Это просто кот такой. Это, ребята, ему всего год. Представляете, он через год каким будет? Здоровяком. Целая рысь будет. Такая вот. Ну, а наша красотка пока сидит вот так в уголочке смирненько. Так очень интересные, да, камешки пахнут все. Какой-то писец белый с голубыми глазами кот. О, контакт с хозяином есть.